Ну что, последний новогодний, наверное, клиент. Предпоследний новогодний клиент. Все. Крутой Вокси в обвесе. Вентилятор работает. Что-то идет не так. Вентилятор у тебя включен. Вентилятор включен. Да. А, специально он охлаждает. Здорово. Руки холодные. Знаешь, почему он так делает? Потому что помпу, короче, бережет. Да. Понял? Бережет. Понял, что делает? Да. Вот, ребята, объясняю, когда у вас помпа инвертора заклинит, специально включаются кондиционеры, вентиляторы, для того, чтобы хотя бы от двигателя, от холодного, можно было бы, он же сочленен же вместе, чтобы хотя бы от двигателя холодного можно было охладить инвертор, потому что ему горячо. Да? Вот, да. Поэтому он сейчас этот включает. Такие дела. Ладно. Так, глушу. Да, глуши. Расчехляю вот это все дело. Ага, вот это, вот это. Смотрите. Короче, сейчас я тебе не смогу это поменять, пока не отойдет. Оно колом. Оно колом, дружище. Да? Да, и так колом. Это, нет? Да. И то колом. Все, короче, оставляй до утра. Прикинь. Вот такие дела. Оставляешь до утра в тепле. Ну я не знаю, есть у тебя сейчас последствия после этого или нет. Сколько километров проехал так? Километров 300, наверное. 300? Он же датчик не показывает температуру. Прикинь, у тебя вот тут колищем все. Даже пробка не открывается. Вот попробуй, открой ее сам. Сила богатырская есть. Ну у нас сейчас морозы. Вот я вот чуть-чуть постоял на холоде, реально прям. Все, сейчас я покажу, какое что это такое. Смотрите, жесткий эксперимент. О, только сейчас пробил. Вот. Короче, пока она не оттает, ничего нельзя делать. Вот. Смотрите, вон оставил этот. Ну я не знаю, как ты вообще доехал, если честно. Есть ли у него проблемы? Или если вот это тоже открой. Ну открой. Там ничего нету все равно. Или что? Ну тут хоть жиденькая. Ладно, здесь жиденькая хоть осталась. Но в инверторе все. Но и вот расширители тоже. Открой его. Ага. Вот тут тоже мертво. Колом все. Там тоже все колом. Ё-моё, блин. Опасно ты ездишь. А чё, так не знал, что надо поменять? Блин. Ну дай бог будет без последствий. До этого фильтр был, да? Тоже гибридный, да? Ну? Так и катался, да? Ё-моё, ну тут видишь, она даже это. А тут почему, вот, если везде закрыто, почему она залетает? Ну холодно на улице, нифига себе. Дубак вообще. Да, пофиг, вообще везде продувает. Да? Конечно, я вот в куртке вышел, сейчас мне холодно, блин. Вон все везде, смотри, вон дыры какие. Во, везде все. Вон они, блядь, дырки, вон они, все. Все сквозит, на. Через бампер, все. Вот бампер, вот открытая вот часть. Ну тут, чтобы вентиляция проходила. Короче, пипец. Ну то, что вот не открытые у тебя эти, это плохо. Почему? Ну, перегреешься по трассе. А что? Надо эти делать. Сейчас? Ну, потом, когда такой поменяем. мороз? Ну, в такой мороз, конечно, нет, но когда чуть-чуть потеплее будет. А, Да. В общем, оставляешь до утра, пока отогреется. Потому что я не смогу ничего сделать. да?
Реально. Не знаю, хватит, не хватит до утра, чтобы она отошла. Потому что тут тоже не совсем. Ну тут градусов 18 где-то тепла. Где-то 18 тепла. Ну вот, прям шланг, прям. Все, опасно. Но не знаю, как инвертору досталось. Нет, помпа жива, нет. Так что, может быть и последствия быть, дружище. Да. Могут быть и последствия. В общем, ребята, у кого не поменен антифриз, меняйте, пожалуйста. Не вздумайте куда-то ехать далеко. Реально, вот я сейчас вышел, холод вообще прям чувствуется. Вот до мусорки, вот сейчас вот у нас ПХД сейчас идет. До мусорки выносил пока, вот так голыми руками. Сюда пришел, вот тебе руку пожал, почувствовал, какая рука холодная. Но. Смотрите, вот иней вот так вот покрывается. Ну все, открывай ворота, открывай двери, все, открывай, и все, пойдем по домам. В общем, я сегодня вот закрыл вот эти штуки. Потому что из них сейчас вот тут, вот, прикиньте, засасывает холодный воздух. А у тебя там печка, она сосет прям вот эту холодную. Хотя бы закрыть ее, чтобы она где-то откуда-то зашла в щелей. Потому что тут чуть-чуть двигатель-то все равно греет. И вот у него тоже лайфхак, говорит, помогает. Ребята, смотрите. Такой тоже можно сделать себе, я тоже себе сделаю. Да, но надо черный, конечно. Да пофиг, но этот грязный просто станет через какое-то время. Черный не будет видно грязи. Вот. Ну то, что человек проехал вот так и говорит, то, что датчик температуры загорался. В общем, тут система такая. Вентилятор сейчас включился из-за того, что колом этот стал. Он ее увидел, что они крутятся, вон там помпа внизу. Вон там она, где крыло. Сейчас я включу. В общем, японцы умные, ребята. Вот помпа, видите? Вот она. Вот приход. Приход вот сверху идет. Вот сейчас вот еще раз вернусь. Блин, что, фокус. Вот приход сверху идет, и вон сбоку, ну, короче, циркуляция идет. Помпа увидела, что я не кручусь. Сразу чек воткнула по помпе. Он же видит, что, что она не крутится. Ну, мозги так жестко сделаны. И все, сразу же пикнул. Включил вентиляторы на всякий пожарный, потому что застыло. Сейчас реально надо отойти. Ну вот я вот сейчас вот проковырял, видите, еще до сих пор осталось. Но пока это не оттает, невозможно будет мне поменять. Просто я ее не солил. И со второй печки тоже. Но тут осталась циркуляция. Хоть здесь осталось. Дай бог, что не положили. Дай бог, чтобы мы не положили инвертор, точнее хозяин не положил, потому что это будет новогодние праздники, будет прям движ такой. Движ такой будет неприятный и деньгозатратный. Ладно, оставляем. Поедем. Завтра приеду, поменяю. Вот такое вот выковырил изнутри лед. Так. А здесь у нас в расширительном бачке в расширительном бачке то же самое. Вот. Лед. Долби мой лед, но не замерзай. Сколько не завязывал, не завязал. Вот, ребята, еще вот этот косяк, нахуй. У меня тоже на воксике такое было. Пипец, я вот не знаю, как от этого избавиться. Видите, как топырщится. Это не хром, это пластик. Да, просто наклейка. У меня тоже сейчас на одном. У меня вот такие клыки вот так идут. И на одном вот с этой стороны вот здесь тоже на одном вот такая фигня появилась. Вот так неприятно. И на воксике тоже до этого было так же. Что приобрел? Показывай. О, Strong Long Life. Давайте почитаем. G12 Plus первые среди лучших, ребята. Так, ну-ка, сейчас почитаем. Так, читать сейчас будем, ребята. Мне очень нравится. G12 Plus первый среди лучших. Смотрите, у него даже такой типа Тэфи, блядь. Что там? Товар года. Бах. Не парятся вообще абсолютно. Смотрите. Не парятся. Митс опловывает Volkswagen, MAN, Ford. Всем, короче, 5 килограмм здесь. Так, почитаем, что тут написано, блин. Очень интересно. Вообще эти всем англичанам продают.
АУ. О, даже украинцам продают, ребята. Надо прекратить так поставлять недружественные страны. Итак, антифриз минус 40, G12+, Long Life, низкозамерзающая охлаждающая жидкость. Так, прочитаем. Предназначен для охлаждения двигателей внутреннего сгорания легковых автомобилей, кто содержит туда-сюда, халя-баля. Короче, не написано тут, за сколько на замерзание-то. Состав: демиляризованная вода. Нет, я имею в виду кипячение во сколько. Закипятиться во сколько не написано, ребят. Тоже вас сухарятся, блин. Итак, демиляризированная вода, этиленгликоль, пакет присадок, краситель специально, чтобы ты красненький был. Меры предосторожности, туда-сюда. Смотрите, кто выпускает. ООО Дельфин Индустрии. Дельфин. Или Дельфин. Московская область, город Пушкино, Ярославская, туда-сюда. Короче, им можно позвонить. Вот телефон, сказать им, что тут, мы тут замерзаем, нам надо минус 50, а не минус 40. Они вас технично скажут, ну, покупайте у других, у кого минус 50. В общем, говорит, на улице стояла, не замерзла, да? Ну все, главное это. На самом деле, я красивый, вот этой фирме, Люкс, я, в принципе, им тоже доверяю. Потому что у меня двухтактный мотор есть. И я вот этой фирмой пользуюсь Люкс 2T. Ну, для лодочного мотора мешаю, и все. Уже 3-й год полет нормальный. Никогда там маймолюбой там и всяким этим не баловал. Вот чисто Люкс купил вот эту вот канистру вот такого цвета серого. А, вот такого цвета серого канистра. 3 литра двухтактного. В общем, подождем до завтра. Пусть стоят 2 канистры. Должно хватить. Ну а вот мой. Кто-то сказал, то, что у меня тут какие-то куски грязи. Ну, конечно, будут грязи куски. Какой-то там засохший. Потому что это я уже использую тару вот как вот просто как тара. Я потом это все выливаю. Потому что у меня в яме для масла только есть. Это слитые, да? Да, это слитые вот эти все, тоже минус 20. Их можно сейчас на улицу поставить и завтра посмотреть, как они замерзнут. Ну, практически так же замерзнут, как это. Но мне не надо, чтобы они замерзли, потому что я их буду в бочку сливать. У нас тут автосервис как бы и забирает. Вот. Куда-то забирает, не знаю зачем. Все, сейчас вторую сюда тоже поставим. Завтра поменяем. Как проснусь, часов 10, наверное. Вот. Токарка у нас заработала, опять вон шум стоит. Но этому делу надо просто отогреть. Вот и все. По идее, это беспробежка. Но хозяин говорит, до этого был филдер, нифига не делал, ничего не замерзало. А ты прям зимой прям катался? Пофиг, так же 300 километров. А был у тебя морда закрыта? Так же намордник, да? Да, такой же намордник был, да? Там плохо. Да, почему он именно замерз-то, ребята? Смотрите, в чем дело. Ну, мои догадки такие, то, что сам бачок впереди стоит, и то, что вот под крылом, вот здесь, вот, вон там, он сзади, сам этот инвертор. Это-то не замерзло, по идее. Только расширитель замерз. Расширитель замерз. А сама-то, где циркуляция идет, не замерзла. Только расширитель замерз, потому что он как бы тут реально в холоде, и он просто замерз тупо. Потому что циркуляции нет. Здесь циркуляция есть, здесь он не смог циркулировать, потому что, смотрите, еще раз, вот намордник-то стоит, а вот фара, вот видите, вот тут щель. Вот через эту щель вот воздух идет, это просто дырка. Если кто с внутренней стороны видел этот, как прикреплен вот эта вот противотуманка, там видно, что просто щель вот здесь. Вот так вот дует, и, грубо говоря, вот поток воздуха, он сюда идет. Сюда идет и прям на нее, на эту помпочку инвертора. Хоба, вот видите? Во, видно даже вот свет. Вот я сейчас вот хожу, видите? Посвети фонариком вот сюда. И вот вы увидите, что видно фонарик. Вот она, да, смотрите. Ага, вот он. О, фонарик, видите? И тупо вот отсюда дует сразу вот на помпу. Хоба. И все, и прихватило. Представьте себе, 100 км в час ты едешь, какой поток воздуха. Вот. Я-то закрыл вот здесь пенофолом. Вот так ее вокруг, возле ее вот так взял, хоба. И все, закрыл пенофольчиком. И со стороны крыльев тоже у меня закрыто. Вот сейчас, если посмотреть мою машину, пойдем посмотрим, как у меня, кстати, закрыто. Ага, пойдем. Вот открыли мой капот. Сейчас посмотрим, как у меня закрыто. Хоба.
Да, я ее не закрывал, помпу. Я не закрывал помпу. А надо было. Вон пенофол-то есть, но он не закрыл. Тоже вон видно свет. Свет видно, вот. Вот я сейчас закрываю, вот свет. Но надо, по идее, закрывать было. Хотя у меня минус 40, мне пофиг. У меня не должно прихватить. И тоже вот морда закрыта полностью. Практически то же самое, как намордником. Ну, захлапывай. Плюс еще низ у меня закрыт. Низ, железо, все дела. Захлапывай. Ага. Вот такие дела. Ладно, что, поедем, наверное, да? Вот такие пироги, ребята. Да и вообще как бы минус 20. А у Филдера чуть-чуть по-другому. У Филдера, по-моему, помпочка в другом месте находится. У Филдера, по-моему, помпочка в другом месте находится. Но тут все равно, вон, я вижу, пенофольчик лежит. Где коробка. И видите, как бачок. У 20-го Приуса бачок вот здесь. Инвертор развернут. С другой и бачок вот здесь. У Аквы. У Аквы здесь. И, ну, в принципе, не дует так. А тут тупо вот весь воздух сюда. И поэтому его тупо его обдувает холодным воздухом. И он замерз. Вот такие дела. И поэтому дедок до этого, который у меня есть дедок здесь, недавно я менял. Он 5 лет, говорит, ездил. Ё-моё. Да, на Приусе. Такой у него весь. Он ко мне заезжал, кстати, давным-давно. 12-го года он покупал. И 5 лет ездил, потом слили там вода вообще. Минус 15 вообще. Ну, потерял свойства. Ну все, будем ждать, короче. До завтра. Вырубаемся. Тоже поеду отдыхать. Так, решили снять пока клемму. Пусть постоит. Отдуплится. Вот, тоже у меня такие же были. Походу мой подписчик тоже видел. Но тут чуть-чуть другие должны быть. Не H. Вот у него даже тут не. Тут не H11, тут H16. Вот. У тебя должны были перегореть эти предохранители. Ну, по идее, вот такие должны быть. А16, да. Таких редко, тут нету. Валишки есть. Есть, да? Да, валишки, я вот такой же валишки покупал. Но они у меня перегорели, короче. Сразу причем. Так, вот это вот у тебя тут все вот так вот болтается, все гремит же. Ну. Не, пусть, все. Она туда не идет? Не надо, все. Пойдет, да? Не. Пусть Они так когда стоит. что-то писали, утеплять Аккумулятор? Да, я всем таким товарищам объясняю, то, что у КамАЗа на улице же. На улице аккумулятор. Что там, кто-то утепляет его, нет? Ну, глупо же, согласись. Ему что будет-то? Главное, у него сейчас на него идет заряд. И когда на него идет заряд, ему тогда жарко. И все. Да, не надо ничего утеплять. Вот, такие дела. Ладно. Так, сейчас проверим. Вот у меня валяются мои... Что-то запах какой-то кошки. Вот. Тупо 45 сейчас градусов. Поснимай, пожалуйста. Ага. Так. Сколько тут температура у меня? Минус 17. Эту херню какую-то показывает. Дуру гонит, да? На снег как может быть? Вот, минус 30. 7 градусов тепла, да ну нафиг. Что там свистит, короче. 30 с копейками. Да? Или близко вот так надо. Ладно, все это дело. Сейчас посмотрим, сколько он валяется. Они у меня вот с крестами. Крест. Видишь? Все, вот они. Тут под вопросиком было, потом он улетел. Какая-то из баночек закороченная. Да? Ну да, тут 6 баночек и в каком-то короткое замыкание внутри. Вот сейчас посмотрим, вообще дает он вольтаж, нет? Можно ли зарядить, как говорится, телефон от нее? 7:33. Понял? На улице сколько градусов сегодня? 45. 45, прикинь. Она валяется на улице. Я их чисто подкладываю под это.
Так что вот никель, видите, держит, базар везет. А если литий бы вот так вот сейчас забросить бы туда, бы полежал бы, потом его посмотреть. Ну у меня вот литий, короче, есть. Вот литий. Но я не хочу ее кончить. Понимаешь? Допустим, я сейчас вот этого лития сейчас возьму, но я его просто убью просто. Я более чем уверен. Ну. Понимаешь, да? Да. Сколько он сейчас покажет? 20, ну 18 вольт у них. Ай. 20 вольт. Если я сейчас этот литий туда брошу, литий, да, ему пиздец придет. Тут такие же, в таких маленьких батареечках, видели, да, какие там? 1688, что-то такое. Они набранные на Теслах тоже, набраны вот этими элементами на Теслах. Так что, ну, конечно, да, компактнее базара нет, чем вот такая вот ебалда, да? Тут больше, конечно, места занимает. А вот тут в 20 вольт. Если я сейчас вот эти две батарейки возьму вместе, будет уже 14. Ну да. Да? И сколько она будет занимать? Ну, практически такой же почти форм-фактор-то, по идее. Да? Ну да. Ладно, вот такое небольшое отступление. Все, пойдем. Вырубай, пожалуйста. Хозяин сейчас расскажет, почему такая фигня. И что? Минус 50 было, потом... Ну, гараж заехал, гараж теплый был. Жестко, Так, как, жестко же. Как баня, Да? Как баня, да. Как дома она. Да. Поставил, потом пошел поужинал, минут 30 где-то. Ну. Потом обратно выехал. Вот после этого сразу. И после этого так вздулось, короче. Да. Но у меня тоже слишком сильный этот гараж теплый тоже. Да, из-за этого. Да, у меня минус плюс 20 там. Ну, я думаю, его сейчас надрать. Ну это антихром называется. Антихром будет. Вот так. Да. Но это потом. Это потом. Да, когда уж прям вообще до безобразия Потеплее, будет. когда потеплеет. Да. Антихром вот здесь придется Да, делать. здесь. Но он уже не так красивый будет. А кому-то кто-то нравится. Кому-то Кому-то нравится, да. Еще у меня вот здесь же хром, вот здесь полоска. Тогда все антихромом делать. Да. И вот это тоже. Нет, это вообще круто. Это круто, кстати, смотрите. У Воксика керамики. Да. Это керамики А, комплектация? нет, подожди. Это В. В-комплект, но все равно смотри, какие эти. Керамики, смотри. Вот Почему-то резинка. странно, вот комплектация Смотри В, какой. да? Ну. И электродверь только одна почему-то. Ну, видишь, они вот так вот. А, как-то вот так. Да, у них почему-то вот так вот. И камера, допустим, две печки, но нету второго телевизора, допустим. Нету датчиков, нету. Подогревы есть? Есть, да? Подогревы есть. И стоит вот такой вот маленький вот магнитофончик печальненький. Понимаете, вот в чем дело? Но кожаный руль. Круиз есть, Ну, ладно, вот так, избирательно. Да. Да. Но зато красота, смотри, какие обвесы. Да? Сколько Керамика. сантиметров? Да. Ну нормально, тут приличных сантиметров 10. Ну вот я не знаю, она вообще должна вот именно так, или что-то тут по-другому должно быть. Как-то некрасиво, да? Некрасиво как-то, да? Как будто какие-то шурупы тут что-то. Да? По-моему, тут что-то должно быть или нет, блин, или кажется. Что еще, говоришь, было? А передний этот будет. Продаю, если что. Переднюю губу? На него? А, ты уже ее зафигачил, да? Почему? Или нет? А что не поставишь? А, грейдер? Да, вот прям. Прям грейдер? Вот так, да. Ну-ка, покажи. Вот так вот, да? Да, примерно так. Да, ну нафиг. Это же пипец будет. А, ты еще мне, кстати, рассказывал, что ты крутые поставил эти большие колеса, да? 215 на 70, ребята. Ставки такие. Да. Хозяин говорит, ставьте такие. Но это уже СУФ идет. СУФ. Кроссоверы. Нордман. Но бублик, смотри, бублик. Мягко. Мягко. Мягко, некрасиво. Плюс шипы, шумит это все дело. 215 на 70 на 15 можно втыкать. Но это уже ЛТшка, по-моему. Максимум. Это максималка, прям жесткая Да. максималка для 15-х колес. Но не задирает ничего. Не задирай. У тебя проставки стоят? Проставки. Здесь? Проставки. А, проставки есть, да? Проставки. Сколько? 2. 2 сантиметра. Сзади есть? Да. 2. Вот видите, 215 на 70. Я уже у кого-то видел такое. На 70-м Нохе я видел. Думал, что за прикол. Еще там этот стоял. Геоландер. А. Потому что не у всех есть такой размер. Не у всех производителей есть такой именно размер 215 на 70. Это редкий размер такой. Но 205 на 70 у всех есть почти. У Гоформа даже есть.
Ну где-то вот на сантиметрик, наверное, меньше будет 205 на 70. Но тут еще, смотрите, до стойки дофига места. Вообще везде дофига места, тут дофига места. Тут дофига. Ну не шоркает на кочках нигде, ничего, да? На стандартные вот эти вот колеса. Или это не стандарт? Ну похож как на стандарт. Не стандарт, но похож почему-то как на вот эти самые, которые никто не любит. Ладно, все, поехали. Все-таки вот этот молдинг очень четко выглядит. Вот наставка. Наставка, смотрите, вот здесь дверь заканчивается, еще вот столько, блин, продлили. Красота требует жертв. Красота требует жертв. Короче, поговорим сейчас с хозяином машины. В общем, холодно в гибриде, если прям... Да. Где у тебя? А у тебя где была жара, говоришь? Тебе жарко было в салоне? По трассе, да? По трассе было жарко? Вообще дикая жара была. Прям вот это, даже куртку снял. Даже куртку снял? Да. Если ты давай-ка, короче, стриптиз устроил. Мне холодно. Я не знаю, мне холодно, блин. И я такой думаю, блин, лучше бы гибрида, точнее, поставил бы этот 2-литровый мотор. Но кормить его, извините меня, я не хочу. Я лучше чуть-чуть буду более-менее в комфортной, как бы сказать. Но я не скажу, что я прям тут мерзну прям жестко. Но я не сказал бы, что я там прям жестко мерзну, но кормить я двушку не собираюсь. Реально. Даже вот с условием того, что, ну, если бы человек бы заранее бы поменял бы антифриз, у него бы не было бы этих проблем от слова вообще, блин. Просто. Сам, как говорится, человек создал себе сам проблему. Ну, потому что не зная этой конструктивной особенности, вот, которую я рассказал, не зная этой конструктивной особенности, она бы реально просто прихватила. Вот и все. В нее, ну, как раньше было, Жигули, помню, прихватывала у меня нижний патрубок. Потому что на Жигулях не было этой... Меня подвел филдер. Филдер? Когда? Филдер подводил? Нет. Когда-то на филдере же я ничего не менял. Но? Из-за этого, думаю, что как филдер, и так я оставил ничего. А то что... Не, он, хозяин говорит, что филдер его не подводил. Поэтому он так и решил оставить, короче, все эти. Я ничего не менял. Да, ну у филдера у него, говорю же, спрятанный бачок там сзади, поэтому он так не... Прямые удары холода не получает. Сквозняка нету, короче. А здесь есть сквозняк прям, он прям дует прям под капот. Поэтому вот. И фит-шаттл тоже. Фит-шаттл тоже не подводил. Ну у него там своя другая тема. Тоже, наверное, скорее всего. Да, ну тут под капотом больше просто пространства. Если так разобраться. Тут под капотом места до хрена. И гуляй ветер называется там. Ну, да. По идее. А там, когда компактно, вот так ты сильно не погуляешь там. А здесь вот тут разгулять, там дофига места, по идее, под капоткой. Под капотом много места. И могли бы, может быть, даже и аккумулятор там где-нибудь его пристроить. Не, не получилось. Все равно аккумулятор сзади. Это они сейчас уже аккумулятор сделали с этим, с 50-м приусом. И вот следующая будка, вот эта вот 80-я будка, есть 90-я, у них уже тоже под капотом аккумулятор. Да. Ну, потому что от Приуса 50-го движка стоит. И вот, и там уже ВД есть. Тоже тема. Точно. Да, в новой вот этой 90-й будке такая тоже, ну, современная, короче. Но пока что я еще не видел его вживую. Только на картинках. Ладно. Сейчас довезу человек. Сейчас тут у нас в Якутске такси просто страшно стоит. Опасно. Пока. Ну, надеюсь, отпустит. Завтра поменяем. Отпустим. Человеку ехать тоже надо. Ну вот, опять схоронил свою тачку. Сейчас 30 минут погреется. Нифига. 30 минут погреется. Везде батареечки положил от Приуса. Чтоб четко все было. 30 декабря, ребята. Продолжаю. Вроде отошло там все. Пойду сейчас антифризик поменяю. Вот. Такие дела. Блин, вот это надо было мне все-таки забрать себе в машину. Ладно. Очень медленный интернет. Закидываю Дзен. Канал, ребята, подписывайтесь. Дзен. Если не трудно, не сложно. Посмотрим, там будет вообще монетизация или нет. А то вот эти все мои труды. Вот это вот все. Видите как. Вообще должны хоть чуть-чуть барыши приносить. Интеллектуальная собственность. С Новым годом!
Катайся, не ломайся. О, погоди-ка, погоди, мы что-то забыли. Погоди, вот это тебе надо. Все. Что там? А, да, есть такое. Такое есть. Заброс. Все, теперь можно ехать. Дай бог, что все нормально. Ничего не продуло. Ну, четкий, конечно, вокси. Четкий вокси. Ну и еще сегодня еще один товарищ на другом, но все парит, все парит. Аба! Все. Так, ну что, Новый год с новым счастьем. Сейчас у нас Toyota Sai. Красавчик. Вообще самый четкий аппарат, наверное, который есть. Это Toyota Sai. Прям по красоте. Так вот, сегодня 29 декабря 2023 год, температура минус 44, по-моему. Туман, антифриз. Вчера вечером положил. Достаем вот такой вот. Заявлено минус 50. Смотрите, жидкий вообще. Даже нету ничего. Вот такой антифриз. Масло Моли Грин 0,20 на улицу минус 50. Ну, в целом жиденькая, вроде как относительно. Пузырь, правда, не дошел еще. А нет, дошел уже пузырь до дна. Все твои романы, тяжелый вид спорта. Каждый бывший выводил из зоны комфорта. Каждый бывший тренер личностного роста. Ты стала хитрее, детка стала взрослой. И на этой дискотеке ты не плачешь под утро, под любимые ты, маскируя душу. Свое сердце обточил, острые как нож камень, и оно превратилось в драгоценный камень. Теперь он пьяный по твоей вине. Царица, а земли взгляды люди будут в офигеть. Он просто не может тебе не справиться. Мальчик поплыл, мальчик попал. А как он стесняется, а как он целуется. Мальчик поплыл, прям в центре зала. Пусть он танцует, пока танцуется.